Всем привет! Вы на канале в хоккее. Сейчас мы посмотрим 7-й матч легендарной суперсерии 1972 года СССР-Канада. После мерзкого поступка Кларка, к сожалению, травма Харламова оказалась серьезной, и Валерий не вышел на эту игру. Это гигантская потеря. Вместо него в тройке с Викуловым и Мальцевым появился Мишаков, причем на позиции центрального. Кузькин и Гусев возвращаются в состав, как и Блинов. Вне заявки Лебедев, Бодунов и Шаталов. У Канады почти нет изменений. В ворота вернулся Тони Эспозито, хотя Драйден отлично провел прошлую игру. Также заявлен гол Суорси вместо Бернсона. По-прежнему канадцам нельзя проигрывать. В случае их поражения сборная СССР станет досрочным победителем суперсерии. Подписывайся, если любишь хоккей прошлых лет. В начале матча удалили Михайлова, и когда уже штрафное время истекло и Борис вышел на лед, Эспозито с разворота на пятачке забивает 1-0. Типичный гол Эспозито. Продавливает он Лученко и пробивает Третьяка. Эллис и отдавал пас Эспозито в расчете на это. Также ассистент Хендерсон. Игра 4 на 4. Бергман заряжает от синей. На пятачке борьба Рагулина и Жильбера. Третьяк накрывает шайбу. Петров проходит сам, отдает Михайлову, и тот бросает в касание. Тони первый сейв. Ошибаются канадцы, и Рагулин моментально отдает Мальцеву, но тот завозился. На 11-й минуте вбрасывания в нашей зоне. Шадрин забрал шайбу, а Якушев прошивает Тони 1-1. Молниеносная контратака нашей сборной буквально за 3-4 секунды прошли всю площадку, и Якушев мощнейшим щелчком не оставил шансов Тони. Парк потерял позицию, и Якушев моментально этим воспользовался, а бросок у Якушева был тяжелый. Эспозито сцепился с Михайловым, и его удаляют. На скамейке он опять показывает свои привычные знаки, мол, тебе конец, рукой по шее, и вдобавок приглашает на кулацкий поединок кого-то из наших. Наверняка адресовал он это все Михайлову. Конечно, за этот жест его надо было дисквалифицировать еще в прошлой игре. В большинстве Лученко заряжает от синей. Тони с трудом потащил, трибуны вздохнули. Ляпкин идет сам всю поляну, его никто не встречает и заряжает со входа в зону. Тони справляется. Тут же с удаленных выходит Эспозито и как раз едет навстречу Михайлову, но Эспозито проехал мимо, лишь сказав пару слов. На 17-й минуте в большинстве наши проводят потрясающую атаку сходу, и Петров выводит Советы вперед 2-1. Цыганков разогнал атаку, Викулов вышел в большинстве с Михайловым и Петровым и выдал прекрасный пас Петрову на выход 1 на 1, а Петров легко обыграл Тони и забросил в пустые. Канадцы в меньшинстве сыграли ужасно. Канадцы тут же пошли вперед, создали несколько моментов, и всего лишь через минуту Эспозито оформил дубль 2-2. Хорошая реакция на пропущенный гол. Савар развернул Мальцева своим фирменным разворотом, отдал Эспозито, и тот со средней дистанции пробил Третьяка. Цыганков накрыть Эспозито не смог. У Эспозито дубль за период. В начале второго периода Деннис Халл чуть не вывел Канаду вперед. Мимо.
and he dragged that puck. Игра 4 на 4. Великолепная комбинация спартаковцев Якушев-Шадрин, но Ляпкин не сумел переиграть Тони. And blocked. Here's another chance right in front of the goal. A shot. And Esposito stopped that one as Ляпкин. Как красиво разыграли. С разворота Ляпкин бросал, но тут Тони подтащил. Мальцев раскатился, раскачал Бергмана, бросок в дальний угол и вновь Тони тащит. Хендерсон влетает в нашу зону, получает пас и могучий замах, шайба просвистела мимо. Паризе выходит 1 на 1 и непонятно зачем оставил шайбу назад Курнае. Наши заперли канадцев в зоне, Шадрин на Якушева и бросок с убойной позицией, но здорово играет Тони. Голдсуорси после передачи Эспозито выходит на Третьяка, но Владислав переигрывает канадца. А сыграй похитрее Голдсуорси и мог на паузе обыграть Третьяка и забить как Блинов в 5-м матче в пустые, ведь Третьяк выкатился из ворот. Прямолинейная игра канадца. Шайба из-за ворот вылетает прямо на крюк Бергману, но он с убойной позиции мажет. Блинов теряет шайбу в средней зоне, и Эспозито выходит почти 1 на 1, бросок мимо. Затем Курнае забирает шайбу и бросает от синей, и тут ловушка Третьяка. Наши играют 4 на 3, Ляпкин отдает Лученко, и тот в касание заряжает, Тони с большим трудом отбил. Петров на скорости входит в чужую зону, оставляет Блинову, бросок и ловушка Тони. Васильев встречает жестким силовым лапоинта и сбивает, а затем выдает шикарный пас на ход Викулову. Как он не забил! Скорее всего, Савар здесь помешал Викулову. Второй период на этом закончился, он оказался сухим. В начале третьего периода, после двух грубейших ошибок наших игроков, Жильбер выводит Канаду вперед. 3-2. Сначала Гусев ошибается в своей зоне и отдает передачу Жильберу. Тот отдавал Ротелю, и наши отскочили, но Михайлов повторно дарит шайбу Жильберу, который с неудобной забрасывает Третьяку. Сами привезли себе гол. Наши в большинстве. Якушев на высокой скорости залетает в чужую зону. Бросок Мальцева. Тони отбивает. Ляпкин еще добивал. Розыгрыш лишнего продолжился, и Мальцев потрясающим пасом нашел клюшку Якушева. И 3-3. 3 минуты канадцы лидировали. Мальцев на большинство выходил в тройке с Шадриным и Якушевым вместо Анисина. И какой пас Мальцев выдал, что Якушеву оставалось только подставить клюшку. Якушев, как и Эспозито, оформляет дубль. Отличная реакция наших на пропущенный гол. Ротель бросает опасно со входа в зону. Третьяк отбивает. Добивание Жильбера, и Ротель еще раз добивает. Жильбер удален. Лученко бросает от синей. Якушев на пятаке. Очень опасно было. Мальцев отдает из-за ворот Якушеву на хет-трик. Тони спасает.
Лученко поливает. Мощнейший бросок. Мимо. Passes over the blue line, a shot. It went wide. Давление приличное. Уже в полном составе канадцы. И еще раз заряжает Лученко. Тони тащит. He didn't get it out though. Another drive, a sweet shot. And it seemed to bounce off the post. И смена ворот у нас. Мишаков подхватывает шайбу в своей зоне и ошибается, но Третьяк выручил после броска Элиса. Soviet goal. Here's the pass in front of the net. Наши в атаке. Петров отдает Гусеву. Мощнейший бросок. Тони отражает. Шайба оказывается за воротами, и после этого начинается потасовка. Esposito, they jam against the board. A real jamming session. Elbows go high. Here's Bergman shoving the referee. Now they're swinging at each other back to the net. And there's a real rumpus going on there. Everybody is shoving. Esposito's got Yakushev by the neck. Everybody's got a hold of every other person. And a few punches were rather tossed around a bit. Lutsenko stands back there. Yakushev В итоге Михайлов и Бергман получили по 5 минут, а играть оставалось 3,5 минуты. Бергман на скамейке показывает Михайлову пальцем по шее. Вообще за такие жесты надо выгонять до конца серии. Игра 4 на 4. Мальцев получает передачу, смещается, тянет паузу. А если бы отдал Викулову, был бы шедевр. makes a shot, comes in front of the defense, a screen shot, and Tony Esposito was right there. Канада с шайбой. Хендерсон в одиночку идет в атаку, продирается и переигрывает Третьяка. 4-3. To the defense, goes right in the goal, he scores! Henderson, right through the score for Canada. A beautiful goal by Paul Henderson. Посмотрите, Хендерсон один против 4 наших игроков. Обыгрывает сначала Цыганкова, а затем объезжает Васильева и в падении забивает. Играть остается 2 минуты. Наши в защите сыграли отвратительно. Времени мало, но отыграться можно. Якушев заходил на хет-трик, Тони выручил. The puck comes out in front of Tony and Yakushev was stopped there by Esposito right in front of the net. Финальный штурм нашей команды. Сначала Васильев бросает с убойной позиции и не попадает. Here's another chance to tell him shoot. Затем Мальцев подхватывает и отдает Гусеву мощнейший бросок от синей, мимо. Cleared it back down the line. 1 second left. And Канадцы устояли и выиграли второй матч подряд. На счету Хендерсона в последних 2 встречах 2 победных гола. Счет серии абсолютно равный, и 8-я игра все решит. А как вы считаете, отсутствие Харламова сильно повлияло на нашу команду? Пишите в комментариях и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить обзор следующего матча. До свидания.